Всем привет, ребята! Итак, BMW снова с нами. Она не продалась. Значит, адекватных предложений по продаже не поступало, кроме как тех, типа продай машину там за 250 или 300 тысяч. Ну, для кого-то, может быть, эти предложения адекватные. Вот, ну, это ладно, как бы. То есть, смысла за такую цену продавать нету, потому что, как вы понимаете, этих денег не хватит, даже, грубо говоря, чтобы покрыть какие-то там долги. И ситуация такая, что машинка не хочет продаваться, она не хочет уходить от меня. То есть ей надоело уже менять хозяев, а она хочет уже, видимо, остаться. То есть я как бы думал, что ее не устраивает находиться у меня, и она с радостью уйдет к следующему хозяину, но это не так. Когда я выложил видео, машинка на следующий день сразу же сломалась. Короче, была какая-то жесть, ребята. Она отказалась заводиться. Короче, это было примерно вот так. Вот вставляю ключ, смотрите, вот так все горит. Оп, и все. Ну, то есть, получается, сдох аккум. Поэтому теперь пока что можно кататься. Смотрите новые видосы. И посмотрим, как машинка заведется теперь. То есть, тогда она вообще ни в какую не заводилась. Она 3 дня хандрила, ребят. Вот сейчас она снова стояла. Точно так же, в принципе, погода такая же. Ничего я с ней абсолютно не делал. О! Вот видите, как она стала заводиться, ребят. То есть сейчас машинка заводится, все отлично, нет никакого намека на подсадку аккумулятора. То есть буквально она простояла пару дней, да, заводится с полоборота сразу же. Как бы учитывая то, что тогда вообще просто жесть, как она себя вела, ну, делаем вывод, что машинка просто не хочет уходить, ребят. Вот такой вот это живой автомобиль. Поэтому эти машины продавать нельзя, ребят. Нужно на них ездить. Так. Пока обметаю машинку. И следующий момент, ребят. Короче, закончилась ОСАГО давно. Ездить, по идее, сейчас уже никак. И сейчас я вам покажу, как нужно ездить, если у вас нет ОСАГО. Если все-таки нужно куда-то ехать. Ребят, конечно, без полиса ОСАГО ездить ни в коем случае нельзя. Но на всякий случай я покажу, если вдруг надо доехать, если приспичило что-то, допустим, какие-то критичные обстоятельства, да, и нужно все-таки доехать, как это лучше всего сделать наиболее безопасно, чтобы избежать всевозможных проблем. Ребят, самое главное, машинка не должна привлекать к себе внимание сотрудников ГИБДД. То есть смотрим обязательно, чтобы номерок был чистый, да. Обязательно передний, задний номер, чтобы был чистый, чтобы машинка была не ушатана, ничего. Но это желательно, это если вы хотите реально нормально, без проблем доехать. Потому что если машина вся будет там какая-нибудь, я не знаю, там снятые двери, ушатанные колеса, загаженные номера там и так далее, то, соответственно, вероятность того, что вас остановит и сдрючит по полной, возрастает многократно. Значит так, ребят, с района выезжаем максимально быстро на какие-нибудь лесные дороги. Ну, в общем, самое главное, не выезжаем на всякие магистрали, то есть на главные улицы. Едем вот такими вот переулочками, где обычно дежурят редко, потому что здесь просто ловить нечего. Итак, вот, ребят, та самая главная дорога, так сказать, городская магистраль. Сразу же пересекаем ее и валим в лес. То есть валим в лес, дальнейшая дорога будет происходить у нас по лесу и по деревне. Все, свернули, теперь здесь более-менее безопасно. Здесь вообще никого никогда не бывает, потому что, как вы понимаете, это такая вот дорога, ну, здесь ловить нечего. Здесь можно безопасно передвигаться. И здесь самое главное, мало автомобилей, то есть мало шанса с кем-то столкнуться, потому что если вы столкнетесь, эти проблемы ложатся на вас, понимаете, да? Почему плохо, когда у вас нет, допустим, полиса ОСАГО. То есть эти проблемы, они, получается, падают на вас.
Вот. И они как бы нам... Нет, ну вы в принципе раньше всю жизнь ездили, никто не парился, как бы логично, да? Ребят, вот честно говоря, я не понимаю. Нафига вообще рассчитывать, что за тебя выплатит какая-то страховая компания? Мне кажется, это вообще тупость. Я всю жизнь считал, что каждый водитель, если, например, устроил аварию, должен платить сам конкретно, да? А не кто-то там за него должен платить. Иначе это будет не совсем как бы нелогично. Но опять же таки ситуации, что многие уклоняются, скрываются, не платят. Именно поэтому придумали ОСАГО, чтобы 100% водила знал, что ему заплатят бабки. Вот такая вот ситуация. Я не знаю, там есть, не есть дорога. Посмотрим сейчас. Там, конечно, дорога не очень хорошая, но зато, ребята, это надежно. И самое главное, это весело. Потому что по лесу прокатиться как бы на полноприводной машине зимой, это очень прикольно, скажу я вам. Конечно, по сугробам я не поеду, я там в любом случае засяду, думаю, где-нибудь. Сейчас уже как бы конец зимы, так что... Так, не знаю, проеду я или нет здесь, но что не проехать-то. Так, вот отворот. Здесь такая дорога хреновенькая. Ё-моё, буксую, прикиньте. Что-то машина диагональ словила. Так, вроде дорога нормальная, не вижу никаких проблем здесь. Так, дальний включу, чтобы вам было лучше видно все. Здесь, походу, никто не ездил уже неделю. Машина идет как бы довольно-таки напряжно. Кое-где буксовать начинает даже. Там люди какие-то, да не офигеет. В общем, как вы понимаете, ребята, этот вариант для каждой машины приемлем. Потому что, видите, даже полный привод еле тащит. Шлифует прямо везде. Но вот я проехал перешеек. На самом деле можно было объехать с другой стороны еще. Вот выехал на какую-то дорогу хреновую, непонятную. Честно скажу, не знаю, проеду ли я здесь до места. Но есть другая дорога, на самом деле, ребят. Просто я хотел именно здесь прокатиться. Есть дорога еще по деревне. То есть можно здесь уйти в частный сектор и прокатиться по нему. Но вот пока еду, как видите, здесь проехать, в принципе, не так уж и много. Где-то около километра, может быть, даже меньше. Вот, видите, какая дорога здесь. Каша сплошная вообще. Но самое главное, ребят, не шлифовать. Пока не шлифуешь, да, засесть, в принципе, невозможно на этой машине нигде. Вон тачка впереди какая-то едет. Или это не тачка, хрен знает, что-то такое едет. Охренеть. Это снегоход, что ли? Ёкалэмэна. Офигеть. Вот здесь начинаю буксовать прямо. Блин, нахрен сюда вообще попёрся. Так, это что за колея? Это от снегохода, походу, колея от того самого. Стабилизация моргает, то есть машина идет, буксует, ребят. Вообще дорогу я, конечно, выбрал фуфло, но ладно, очередной трэш имеет место быть. Так, здесь, наверное, надо включить механику, потому что она непонятно на какой передаче едет. Сейчас я переключу на спорт. Так, вторая, первая. На первую передачку, короче, и поехали. О, все, капец, ребята, приплыли. Начинает шлифовать. Видите, потеплело на улице, 6,5 градусов. Раскачиваем вот так вот. Потихоньку, да? Опа, он сразу начинает проваливаться, вниз падать. Оба-на. Не хочет ехать ни в какую, ладно? Назад. Вот в таких случаях, ребят, ни в коем случае не буксуем, не пытаемся давить на газ. Просто сдаем назад, и немножечко набираем ход. И видите, все, пошла легко дальше машинка. То есть я разогнался, пробил вот это место, которое она не могла пройти. Так, ребята, попробовал переключить на вторую. Она на второй точно так же шлифует. Охренеть, как она шлифует. О, вот здесь уже есть колея, смотрите, кто-то здесь буксовал уже, по ходу дела. Распахано так все жестко. Нивы здесь катаются, уазики в основном. Все, ребят, доехал до дороги, до нормальной. Ну как нормальной? Конечно, если ни одна легковушка по-прежнему не проедет, но я-то еду нормально. Вот уж даже не буксую практически. Вот смотрите, уже деревня, частный сектор.
Но зато здесь гарантированно без всяких штрафов и последствий. Вот так вот, ребят. Еще смотрите, есть такой момент. Если какие-то косяки, ребят, ездить всегда надо днем. То есть ни в коем случае не ездите ночью, потому что ночью очень много сотрудников ГИБДД тусуются на дорогах, и они всех подряд тормозят, у них рейды именно в темноте. Днем очень редко. В основном всегда, вот когда темно, у них тогда всякие специальные рейды организуются. Вот такая вот ситуация, ребят. Так, ну вот я, собственно, доехал до деревни. Так, сейчас надо нам проехать на другую улицу, на нормальную, потому что здесь очень плохо стало ехать. Офигеть, здесь вообще не чистили, по ходу дела. Смотрите, что творится. Я, по ходу дела, тоже первый в эту зиму еду, блин. Это жестко, ребят. Вау, начал зарываться в сугробе. Но надо отдать должное, ребят, машина проваливается очень медленно. Видимо, благодаря широким колесам. Ну все, вот я выехал на дорогу, короче, главную в этой деревне. Вот на этой дороге, ребят, иногда стоят ДПСники. Поэтому с этой дороги нужно, чем быстрее, тем раньше уходить в сторону. Соответственно, мы сейчас выезжаем, ищем ближайший отворот, уходим налево сейчас. То есть уходим на соседнюю улицу, опять же маленькую, и по ней едем дальше. Так, вот, ребят, какой-то перешеек нашел, короче. Заворачиваю сюда, все отлично. Здесь вот никого никогда не бывает, но здесь бывают косяки, ездят пьяные водилы, ребят. Здесь очень осторожным нужно быть, потому что здесь глухая деревня, сами видите, какая здесь дорога. Понятно, что ты здесь нафиг никому не нужен. Со своим там автомобилем, хоть у тебя вообще там колеса отпадают, здесь всем на это пофигу. Быстро здесь разгоняться нельзя, зато смотрите, снега нет, нормально, так комфортно уже двигаться. Здесь, кстати, действует правило правой руки, не забываем. То есть здесь нужно пропускать того, кто приближается к тебе справа. Поэтому здесь притормаживаем вот на этом перекрестке, смотрим направо. Это деревня, ребят. Так, никого нет. На всякий случай смотрим и налево, потому что помним про пьяных водил. Всякое может быть. Таким вот образом двигаемся. Ну вот, в общем-то, доехал я до места. В общем, ребят, давайте, всем удачи и пока. Да, кстати, ребят, такой момент еще. После того, как возил на машине всякую хрень, короче, начал поскрипывать багажник. Ну, потому что багажник был открытый, видимо, что-то перемерзло, не знаю, но задняя дверь стала жестко скрипеть. Короче, смотрите, как избавляемся от этой беды. Вот такая вот звездочка, не знаю, насколько, Т-20 вроде, что ли. Короче, берем, ребят, такую звезду, топаем назад, открываем багажон. Смотрите, здесь есть такие вот упорчики, да. Сейчас я вам покажу их поближе. Вот он, видите, слева и справа, короче, ослабляем вот эту вот штучку, вот так вот, и начинаем крутить вот этот вот упорчик влево, то есть выкручиваем его сюда. Оборотов нужно много, если реально сильно скрипит, это нужно, ну, наверное, оборотов 10 сделать, и там оборотов 10. И, короче, потом, соответственно, контрим, затягиваем вот эту аккуратненько так и проверяем, то есть крышка не должна сильно болтаться. Я вот сейчас проверяю, видите, о, вот, ребят, все. Вот давняя моя проблема, да, вот у меня болталась крышка, смотрите, ничего сейчас не болтается. Все стало нормально, все отрегулировал, крышка перестала болтаться. И делов-то никаких проблем. А мне говорили, меняй замок, меняй крышку багажника.